Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Текущая санитарно-эпидемиологическая ситуация в республике остается напряженной. За прошедшие сутки выявлен 91 новый случай новой коронавирусной инфекции по данным Управления Роспотребнадзора. В городе Якутске зафиксировано 50 случаев, в Алданском Улусе 6 случаев, в Нерюнгринском районе 5, Мигино-Кангаласском и Хангаласском по 4. По 2 случая зафиксированы в Амгинском, Верхневилюйском, Усть-Алданском, в Вилюйском, Мирнинском и Сунтарском. Кроме того, по одному случаю зафиксировано в Горном, Жиганском, Ленском, Намском, Аймиконском, Татинском и Чурапчинском улусах. Необходимо обратить внимание, что, еще раз я акцентирую внимание, что уважаемые жители республики, уважаемые приезжающие и отправляющие своих детей к бабушкам и дедушкам в улусы республики, просим соблюдать те меры предосторожности, которые установлены указами главы Республики Саха-Якутия на территории республики. Ежедневно продолжают приезжать дети в улусы нашей республики. Ежедневно продолжают приезжать в отпуска жители нашей республики. Именно, как правило, привоз, соответственно, вируса в районы дает и те группы заражений, которые сегодня у нас фиксируются в районах республики. Осложнилась на сегодня у нас ситуация в Ивено-Бытантайском улусе, где проводится соответствующее ЭПИД-расследование, итоги которого будут объявлены завтра. За сутки проведено 1279 исследований на новую коронавирусную инфекцию. Всего за весь период пандемии обработано 1 200 658 тестов. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, вчера были объявлены, соответственно, были приняты методические рекомендации Минздрава Российской Федерации о порядке вакцинирования и лечения заболеваний у беременных женщин. К сожалению, заболевания беременных продолжают фиксироваться на территории Республики Саха-Якутия. Соответственно, сегодня санитарной авиацией доставлены в город Якутск 2 женщин молодых также в состоянии беременности и с новой коронавирусной инфекцией. Еще раз обращаюсь к их членам семей, к окружению, к коллективам, к тем, у кого работают работодатели беременные. Те, кто сегодня ждет своих детей в семьях. Просим обращать внимание и особо относиться к данной категории людей. И очень четко соблюдать те правила, которые установлены для того, чтобы продолжить здоровое поколение в нашей республике. На 6 июля 2021 года в республику поступило 268 037 доз вакцины против новой коронавирусной инфекции. В целом у нас по вакцине первого характера поставлено 218 871 человеку. Вторую вакцину уже получили 177 017 человек. Использовано в целом 81% от общего числа вакцины, поступившей в республику. Необходимо обратить внимание, что на сегодня вакцинация является единственным способом, который позволяет нам в том числе предотвратить распространение инфекции и, соответственно, вместе с соблюдением норм даст возможность нам пройти этот достаточно сложный период для всего населения республики и страны более мягче. В ближайшее время у нас на настоящий момент проходят игры Манчары. Организационный комитет по проведению игр Манчары сегодня проводит аккредитацию участников игр Манчары. Необходимо обратить внимание, что даже среди тех, кто приехал для участия в играх Манчары, наши медицинские работники выявляют заболевших. В результате этого снимается полностью команда с последующих игр, что и, соответственно, является определенного рода санитарным барьером. В связи с чем я хочу обратить ваше внимание на то, что достаточно сейчас очень сложное, напряженное время. Хотелось бы, чтобы соблюдались все санитарно-эпидемиологические нормы. И не только соблюдались, но и работодатели понимали о той ответственности, которую они несут за то, что их работники должны быть здоровыми. Это очень важно для достижения любого результата.